Вітаю вас, це власний погляд. Ми говоримо про кіпрські депозити із фінансовим аналітиком Віталієм Шапраном. Вітаю вас, пане Віталію. Світ прикутий до кіпрського питання: саме ведення податку на банківські депозити задля подолання фінансової кризи в країні. Зрештою, влада Кіпру відмовилася від непопулярного законопроекту, шукає новий план порятунку своєї економіки. Які можливі шляхи подолання фінансової кризи? Ну, метод этот был изначально неэффективным, потому что на начало 2013 года на Кипре общий объем депозитов составлял порядка 78 миллиардов евро. Чтобы вы просто понимали разницу, первый банк Франции по объему активов занимает примерно 1,5-2 триллиона евро. То есть кипрский вопрос для Европейского союза в разрезе депозитов является микровопросом. Вот. Поэтому это, скорее всего, была такая акции от Германии, Франции и еще ряда стран с тем, чтобы э, сделать эту юрисдикцию менее привлекательной для денежных обороток, которые э, ну, можно сравнить либо с отмыванием денег, либо с уклонением от уплаты налогов. И, конечно, крупные страны, такие как Германия, не страдают от наличия по соседству э, с ними таких вот юрисдикций с мягким налоговым климатом. Поэтому Скорее всего, это была воспитательная мера, превентивная, которая э, наглядно нам показала, что может быть в стране, в которой э, автоматически в течение 3-4 дней остановлены платежи в банковской системе в которой вводятся в экстренном порядке налоги. Ну, я думаю, что нашим законодателям можно посмотреть на результаты этого эксперимента и экстраполировать его на Украину. Что Украина для себя может сделать из этой ситуации? Вывод первый, это вот именно для законодателей посмотреть на эффект от такого рода решений, что он негативный и, наверное, таким образом в экстренном порядке поступать не стоит. Второй момент, это то, что все-таки... Достаточно більшої об'єму інвестицій поступає кипрских компаний, компаній, і у нас эта юрисдикція теж була достатньо популярна. Ей нужно бизнесменам бізнесменам э, детально присмотреться, и, І, ну скажем так, вона вже в их глазах не добавляла вигляді такою привлекательною, як була рані. На вашу думку, які наслідки це кіпрське питання матиме для української фінансової системи? Я думаю, что минимальный, возможно, легкий дискомфорт ощущают какие-то кипрские банки, которые здесь у нас работают давно достаточно. Э причем, судя по решениям парламента, этот дискомфорт был непродолжительным, буквально 3-4 дня. Вот. А что же касается вот, объема инвестиций, должны понимать, что, э судя по объему депозитов, которые сейчас есть на Кипре, то эта юрисдикция она испол выполняла роль... Э такого фильтра денежного, через который проходили денежные потоки. И если, допустим, какая-то кипрская компания инвестирует в Украину, это не означает, что деньги поступали именно с банковских счетов на Кипре. Они могли поступать с Прибалтики, с Великобритании, с США и так далее. То есть это позволяет законодательство их. Поэтому э, финансовые последствия будут минимальные, ну посмотреть как на результаты этого эксперимента, проанализировать, я думаю, что будет очень полезно. Скажите, пожалуйста, на Вашу думку, чи застрахована Украина от такой кипрской ситуации? Ну, у нас был зарегистрирован где-то недели 3-4 назад законопроект, который предусматривает и налоги, и отмену валютных депозитов. Я думаю, что Национальный банк отреагировал адекватно, очень быстро, то есть он отказался от этой идеи и сказал, что ее не поддерживает. Но ну, если парламентарии примут этот законопроект, я думаю, что вот они увидят, получат тот же результат, что мы видели на Кипре я думаю, что это, это, маловероятно и практически нереально сейчас. Загалом, чи залишається стабильная ситуация в банковской системе в Украине? Да, конечно. Ну, в текущем, в прошлом году мы видели несколько банковских дефолтов. Там, можно говорить, Смотря как считать, 3-4 дефолта на 170 банков, я считаю, это вполне нормально. Система должна очищаться от тех институтов, которые не смогли справиться со своими рисками. На этот год, я думаю, что ситуация не изменится. Ситуа ситуация на Кипре показывает, что даже надежные такие банковские системы сдать не до краху. На вашу думку, как на будущее защищаться все-таки? Я система. думаю, что кипрскую банковскую систему нельзя назвать надежной была. Это все-таки была специфическая система, задача которой была обслуживать вот систему налогового планирования, уклонения от налогов и так далее. То есть и вот с этой спецификой собственно и шла борьба. Да, некоторые финансовые институты крупные, которые имеют филиалы на Кипре, ощутили дискомфорт. Но, опять же, этот дискомфорт был спровоцирован централизованными решениями, точнее, попытками принять какие-то решения, которые не понравились платчикам. Э, любой банк перед бурей э, не устоит, потому что обычно э, на э, каждую гривну привлеченного депозита банк имеет, собственно, капитала 10 копеек. Тобто, це в э, усьому мірі така стандартна процедура, поэтому э, законодательно вкладчиками лучше, краще не шутити. А, а зараз заявляє, що о, Україна має зробити, винести певний позитив із кіпрського питання. Зокрема, наш бізнес буде ретельно думати, які в них є сумніви з приводу надійності нашої системи. Цитую, ми за ці три роки показали, що не йдемо на конфіскаційні рішення, вивели, що в Україні зберігати гроші надійніше. Ну, в, может быть, кто-то отнесется с скепсисом к данному тезису, но он действительно так, это действительно так. И э, сегодня, вчера, позавчера, то есть мы видели всплеск спроса на украинские облигации внутреннего э, госзайма. Мы видели, что Украина успешно разместила внешние госзаймы э, под достаточно низкий процент, как для э, такой рисковой юрисдикции. То есть технически, э, скажем так, у меня постоянно последние 2-3 года есть ощущение, что э, страна намного менее рискованная, чем ее воспринимают э, э, за рубежом. И это большая, кстати, недоработка исполнительной власти, потому что это не, не только этого созывая, прошлых, да, в том, что э, не ведется работа по представлению перед, перед нерезидентами всех преимуществ финансовой системы, а они действительно есть и отстроены и весьма неплохие. На вашу думку, пане Віталію, сьогодні близько 3,5 мільярда євро знаходиться на кіпрських розрахунках кіпрських банків, саме українських вкладників. Яким чином влада Кіпру збирається захищати депозити іноземних інвесторів? Я думаю, що Учитывая такой дисбаланс между объемами ресурсов Евросоюза крупных стран и так называемой Старой Европы да, и Кипром, э, будет принято решение о долговом субсидировании Кипра, так как это было с Грецией. Вопрос об изъятии депозитов не будет стоять, потому что, ну, во-первых, он противоречит ряду директив Европейского Союза. То есть фактически это экспроприация частной собственности, это уже не очень-то похоже на буржуазное либеральное общество ЕС. Во-вторых, это опять же вызывает панику и задевает само население, которое есть на Кипре, потому что из 70 и 68 миллиардов евро депозитов только 20 миллиардов принадлежат нерезидентам. Кипра. Остальные это резиденты Кипра, которые там работают, живут. И это их деньги. То есть как их просто изъять, забрать, ну, это невозможно сделать. Так просто. Поэтому Скажем так, ситуация тупиковая в том плане, что э, сама идея изъять э, часть депозитов у вкладчиков, она э, привела к панике и приведет к тому, что появится потом необходимость спасать уже кипрские банки, а не сам Кипр. Поэтому, скорее всего, эта идея нам просто умрет э, буквально на следующей неделе. А чем можно ли повернуть Кипр снова до этого законопроекта? Думаю, нет. Если возможно, то с очень большими изменениями, пояснениями. Обычно в мировой практике налоги на депозиты, на дивиденды вводятся с отсрочкой на год, полтора, два, три. То есть это стандартная практика, тогда вкладчик знает перед тем, как делать депозит на год, он приходит в банк и понимает, что если он сделает депозит, то через год с него будут занимать налог. А загалом за таких умов, за умови відмови від прийняття такого законопроекту, Кіпр отримує о, ту необхідну суму Європейську від Європейського Союзу для того, що щоб так. відновити да, світло. В Європейському Союзі бул... був запущений механізм фінансової стабільності, це їх фонд, який спасав грецькі банки достатньо ефективно. Насколько я помню, об'єм этого фонду порядка 400 мільярдів. Плановый, ну, они вряд ли собрали все эти деньги, но этих средств вполне хватит для того, чтобы э, погасить. Тем более, понимаете, даже если сравнивать с Грецией, объемы э, задолженности кипрского правительства, они не столь велики, как в Греции. Если бы был решен греческий вопрос, то, возможно, будет решен и кипрский. І повертаючись до українських вкладників, на вашу думку, чи залишатимуть українці свої кошти в кіберських банках, чи будуть думати, куди перевести свої депозити? Якщо так, то в які країни скажімо, які країни нам сьогодні цікаві? А, ну по закону українці, резиденти України не можуть розміщати депозити? где-либо, то есть это незаконно, там есть определенный перечень случаев, которые это возможно. Вот. Но для этого нужно получать индивидуальные цены Национального банка. Если говорить э, о том, какие банки и каких стран выбирать внутри страны, э, ну, я бы все-таки советовал больше внимания обратить на те банки французские, которые остались здесь в Украине потому что это банки первого эшелона, я не буду их называть, но э, их объемы ресурсов настолько велики, что они сопоставимы с э, Российской Федерацией, с ее экономикой, не говоря уже об Украине. Вот. Обратите внимание на австрийские банки, которые здесь есть. И, в принципе, у, у пересвеченного вкладчика выбор остается достаточно большой. То есть, да, несколько банков покинули в прошлом году наш рынок, но сильные игроки э, зарубежного рынка, которые не испытывают проблем у себя на родине, не остались, и им вполне можно доверять практически любому нерезидентному банку, в том числе и российским тоже. И повертаясь до питания инвестиций сегодня в Украине наибольшие инвестиции самые с Кипра, а аналитики побоются снижения инвестиций в Украину через кипрское питание. Яка ваша оценка? Я думаю, что эти оценки преждевременные, возможно, это отразится на итогах первого квартала, потому что традиционно часть инвестиций поступает и потоков идет в конце квартала, чтобы закрыть определенные финансовые вопросы, в том числе и налогообложения. Вот. И, возможно, вот как раз на конец квартала будет некий дискомфорт, мы увидим э, какие-то изменения. Но я повторю, что э, то, что у вас и проходит по статистике инвестиций из Кипра, это не означает, что оно поступает именно с кипрских счетов. Поэтому, чтобы сделать окончательно этот вывод, нужно иметь э, статистику, откуда поступали эти деньги с Кипра, либо с Прибалтики, либо с Великобритании. І як кіпське питання позначиться зокрема на економічній ситуації в Україні? А, дехто з експертів побоюється, що ситуація з фінансами на Кіпрі сколихне середній і великий бізнес на території нашої держави, це невозможно. Ви просто слишком помітили, що Кіпр інвестори з Кипра це в основному інвестори, які прикриваються титулами власності. То тобто есть вони таким образом захищають свої інвестиції, но це вже не означає, що їх активи знаходяться на Кипре. Их активы находятся где-либо в России, в Украине, в Казахстане и так далее. Но а, да, как титул собственности, они используют эту юрисдикцию. Вот. Есть такой сценарий что негативный, когда, например, власти ЕС пойдут на принципиальную позицию и откажутся предоставить финансовую помощь правительству Кипра. Он объявит дефолт, это повлияет негативно на ряд банков и запустится вот такой механизм домино, вот, как мы когда-то видели в 1998 году в Индонезии тоже. То есть, в не смогло рассчитаться по долгам, начался кризис на фондовом рынке, это перекинулось на мировые рынки, пошел общий спад. И, конечно, так, такое возможно, но это очень маловероятно, потому что цена кипрского вопроса слишком низка для Европейского Союза. То есть, в принципе, ситуация в Украине остается такой же стабильной, паники среди населения абсолютно не маньяков? Причин не должно быть никаких, это... А взагалі, якщо повертаючись і говорити про кіпрське питання, а, чи можливо дефункції країни, які його наслідки і а, вихід країни з єврозони, а, що знову поставить під загрозу майбутнє всього валютного блоку, чи можливо банкрутство їхніх банків? Ну, я не настільки великий спеціаліст по політиці Кіпру, щоб сказати, зможуть ли вони договоритися з Європейським Союзом. Як фінансовий аналітик, я говорю, що, скоріше, всього, зможуть, тому що ціна питання слишком низька. для Европейского Союза, а эффект негативный, который может быть э, для их экономики, и так очень большой. Потому что, если вы даже посмотрите, вот, э, сравните с тем, что сейчас происходит в ЕС и в США, в экономиках этих больших стран, да, в образовании, то США идет на корпус впереди. То есть у них Следующий год, 2013, прогноз прироста ВВП 2-3%. В еврозоне идет стагнация и э, прогнозируют снижение ВВП. В еврозоне не решены проблемы с Грецией так до конца и э, порождать новые очаги кризиса долгового, либо э, кризиса на рынке госфинансовым политически нерезонно. Потому что ну, буквально уже в этом году немецкие экспортеры столкнулись с тем, что э, греческие покупатели, итальянские перестали покупать их товары. То есть европейская модель сообщества построена экономическая так, что не может быть такого, что вот Германия будет хорошо, а всем вокруг нее будет плохо. Поэтому їм нам так чи інакше придеться сидіти за стол переговорів і скати якісь компроміси. А поскольку об'єми этих компромісів не вілікі, скоріше не будуть май. Дякую, дякую за компетентну точку зору. Нагадаю нашим глядачам, що це був фінансовий аналітик Віталій Шапран. Ми говорили про кіпрське питання. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.